городском округе Жатай в этом году планируют завершить реализацию программы по переселению граждан из аварийного жилья. В эти дни еще 80 семей из старых деревянных домов переехали в трехэтажную новостройку. В отличие от других муниципалитетов, в Жатае дома для переселенцев строятся еще и энергоэффективные. Напомню, что этой весной глава Жатая на выездном заседании правительства обещал Галине Данчиковой выполнить программу по переселению. Репортаж Туяры Филипповой. Анна Полоскова в свой старый дом пришла собрать последние оставшиеся вещи. Ее семья переехала в новую трехкомнатную квартиру в новостройке. Этого события она и другие жители аварийного дома, построенного еще в конце 40-х годов прошлого века, ждали много лет. Получили новое жилье, очень рады. Будем обустраиваться, все покупать новое, со старым распрощаемся. В Жатае, кроме этих семей, переехавших в новостройку, радостного события ждут еще 40 семей. Программа идет в завершение. Сдача дома запланирована на октябрь-ноябрь месяц этого года. Заселение будет идти, соответственно, в ноябре-декабре месяце. За время действия программы построено 9 многоквартирных дома, 7 из которых энергоэффективные. В отличие от других муниципалитетов, именно эта фишка помогла Жатаю активно реализовать программу переселения. Естественно, это несколько дороже. Эти деньги закладываются в энергоэффективность, но потом впоследствии бюджет экономики республики экономит на эксплуатации этих домов. Застройщиков, еще недавно не особо заинтересованных в госпрограммах из-за низкой цены за квадратный метр, теперь, можно сказать, подстегивает сам кризис. Здесь в данном случае для застройщика большой прибыли нет, но тем не менее вот как раз удовлетворение от того, что куча семей получили такие добротные дома, в этом, конечно, есть плюс. Ну и второй – это то, что мы, строя вот такие энергоэффективные дома, сами профессионально растем. Солнечные коллекторы, счетчики воды, электроэнергии, автономное газовое оборудование, дистанционное управление всем оборудованием помогает и жильцам существенно экономить на коммуналке. Ну, мы меньше платим с теми домами, по крайней мере, и намного меньше. Там все мы не платят, у нас где-то... У нас же одна квитанция: свет, вода, газ, все в одной квитанции. Я 4 с лишним плачу всего, вот это. Это меня устраивает. Первый этап программы переселения из аварийного и ветхого жилья в республике выполнен. Всего в Якутии расселено более 14 тысяч граждан. Теперь до сентября 2017 года предстоит переселить еще почти столько же. И опыт Жатая может послужить для других муниципалитетов примером для подражания и рационального использования бюджетных средств. Туяра Филиппова, Илья Жараев, НВК Саха, Жатай.